Вы знаете, руководством клуба было все сделано для хорошей подготовки, чтобы команда хорошо подготовилась. Команда провела за это говорим, короткое время 14 матчей парингов, в котором участвовала в турнире заряка и выиграла его. После этого команда улетела и провела очень хороший сбор в Турции, где были все условия созданы для команды, для сплочения коллектива. Много у нас 9 игроков новых, надо было их сплотить, сделать единое целое. То, что мы все это постарались сделать в Турции, мы сыграли там 4 игры вот, с казахами, 2 с китайцами, с японцами. Я считаю, очень достойные спарринги. Еще с, со стороны руководства никаких задолженностей ни по заработной плате, ни по чем. Все, вы видите, команды новая экипировка, по зарплате все рассчитаны и готовы как бы, в бой Новым победам и поставленным нам целям. А задача у нас одна выход первую линию. И чтобы подготовиться хорошо к чемпионату, было принято решение выехать на турецкий сбор, тренироваться на земляных полях и проводить спарринги. Но в целом сбор провели на хорошем уровне. Юрий Николаевич уже сказал, сыграли 4 контрольные игры. Даже каждую потом между собой товарищскую игру такую заиграли, которая закончилась 1 один, один. В принципе, у меня претензий к ребятам нет. Все добросовестно отнеслись к подготовке, все желания тренировались и играли. И самое главное, что на сборе на последнем дне один футболист не получил травмы. Это очень главное. Сейчас мы работаем в одноразовом режиме. Каждый день у нас будет по одной тренировке. Пока мы тренируемся в Геронимовке, будем беречь наше поле. Ну и по возможности перед этим две-три тренировки проведем на центральном стадионе. В команду влились новые игроки. Я все-таки надеюсь, они с пониманием отнесутся к поставленной задаче. В принципе, игроки, в основном, был акцент на игроков черкасского футбола, поэтому мы пригласили Руслана Качева и Макса Лисанова, которые не один сезон играли, я считаю, на достойном, хорошем уровне в первой линии. Вот. И был еще приглашен ряд футболистов, там Андрей Скарлаш, Олег Давыдов, Игорь Мединский, Александр Сафонов и местные молодые футболисты Вакуленко и Вакуленко и Старчус. Ну и вратарь еще молодой. Пригласили молодого вратаря 19-летнего э, вороста Гудюха. Вот это, в принципе, все наши приобретения. Ну, я, честно, доволен ребятами новыми. Хотя... Даже стоял вопрос пригласить сюда Сашу Ковпака, местного воспитанника, ну, скажем, Смелянского. Но, пока по нему вопрос закрыт, потому что он еще хочет себя видеть в высшей лиге, играя в Полтаве, в Лоске. Поэтому я считаю, что подготовились мы достойно, достойно, и будем решать и задачи, которые перед нами поставило руководство.